Мы с вами находимся в Бадагачи. Это очень особенное место, потому что здесь, в этом самом месте, проходила Адивас-церемония перед свадьбой Господа Нитьянанды, после чего он женился. Представляете, мы такие удачливые, что приехали в это место. Это Бадагачи. И следующая деревня, на следующий день они отправились в другую деревню, которая называется Шалиграм. И в деревне Шалаграм проходила сама свадьба на следующий день. В этом святом месте у нас будет установление отпечатков лотосных стоп Господа Нитьянанды. И сейчас будет проходить церемония Абишеки. И кое-что особенное. Но нам нужно будет сотрудничество всех вас. Мы хотим дать возможность каждому поучаствовать, сделать Абишеку лотосный стоп Господа Нитьянанды. Харибо! Сейчас сначала саньяси, и потом, которые преданные будут подходить, они будут маленькую одну раковину подготовить, и очень организованным образом каждый польет понемножку из маленькой раковины. Все будут стоять в очереди, не надо, пожалуйста, пихаться или отчаянно рваться к стопам. У всех, всем хватит. Мы хотим все организованно, все сделать, чтобы все прошло тихо да гладко. Вчера его святейшество Джайапатака Госвами Махарадж, он также говорил о славе этого места. Я отправил вам в группу WhatsApp лекцию, которую он давал в марте 1994 году в Майяпуре, выдержки из этой лекции. В этой лекции он говорил также о славе этого места. Это очень важное место. И вот смотрите, это здание розовое, это кухня, была построена здесь недавно. Эта кухня была построена Бхактисиданта Свами Чарити Траст. Это траст, который был основан его божественной милостью Аче Бхактисиданта Свами Шрила Прабхупады. Джай! Чтобы помогать, развивать, поддерживать святые места. Раманапати Прабhu здесь? И вы видите, здесь пандал сделали временный. Здесь будет мандир построен, как у нас в Джаганнат Мандире есть. Также будет построен Бхактисиданта Чарити Трастом. Раманапати Прабhu, он глава этого дивизиона, один из трастей Бхактисиданта Чарити Траста. Конечно, его святейшество Джайапатака Госвами Махарадж. Он является председателем этого траста, пожизненным членом и председателем этого траста. Шрила Прабхупада лично сделал его пожизненным председателем этого траста. Также Бхактисиданта Чарити Траст, один член этого траста, он сегодня пожертвовал на просад сегодняшний. Харибо! Так, давайте больше не откладывать. Мы сейчас 10:45. Мы должны были раньше приехать, но знаете, мы пообещали вам приключения на сафари, и мы исполняем наши обещания. Это то, что всегда на сафари происходит. У нас есть план, но у Господа Нитьянанды свой план. А у Кришны свой вообще. Поэтому мы всегда радостно принимаем их планы.
Но мы здесь, в конце концов, а Он нас сюда привел. И когда мы будем возвращаться, точно так же будем возвращаться. И что мы сейчас будем? Сейчас у нас будет Абишека, дальше 45 минут это будет проходить, потом будет Кришна Катха здесь. И примерно в 12 мы начнем на рикшах обратно к автобусам отправляться, и потом вернемся в Майпур-Дхаму. Прабхупада Китчен, Прасад нас будет там ждать на обед. Такой сегодня у нас день планируется. И вечером в 7:30 мы с вами встретимся на крыше здания Лотоса, на Кришна Катху. Его святейший Джайапатака Свай Махарадж даст нам лекцию. Спасибо всем большое. Хари Кришна. Преданный сейчас Абишека, включимся, когда будет Катха. Хари Кришна.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama
Hare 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 Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Gita Gauranga, Gita Gauranga. Nitai, Nitai, Nitai,
जीव गोपाल भक्त रस रघुनाथ हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम राम हरे हरे निताय गौरांग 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 गौर हरे निताय गौरांग निताय गौरांग गौर हरे निताय गौरांग जय सच्चिदानंद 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 गौर हरे जय सच्चिदानंद गौर हरे जय सच्चिदानंद गौर हरे नदिया बिहारी गौर हरे हरे
नाम संकीर्तन के हरे कृष्ण महामंत्र के गौर मंडल धाम के हरगति धाम के जगत गुरु श्री प्रभुपाद के गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल которая построена еще Okay. Please, everyone sit down and arrange the translations, please. Hare Krishna.